Приветствую вас, друзья, на моем канале, и сегодня пойдет речь о наболевшей очень теме владельцев Таврии, а именно проблеме со стеклоподъемником. Со временем стеклоподъемник изнашивается и стекло начинает наискось подниматься. Данная проблема очень распространенная, и каждый решает ее по-своему. Кто-то сразу покупает новый стеклоподъемник, кто-то меняет бархатки в направляющих, кто-то меняет здесь бархатки, кто-то использует всякие силиконовые смазки, чтобы уменьшить трение между стеклом и направляющими, чтобы его не перекашивало. Я сейчас покажу, если кто не знаком. Возможно, в каких-то автомобилях данная проблема тоже присутствует. Возможно, вам тоже данное видео поможет. Я на данный момент пока что не знаю, поможет ли мне, но если видео выйдет, то значит помогло. Проблема заключается в чем? Что вот мы опускаем стекло, и при подъеме стекло уже начинает перекашиваться. То есть передняя часть уходит вниз, а задняя часть задирается. Вот видите, вот уже щель есть. А должна быть вот так вот. Вот. То есть вот так должно. И стекло так до конца подъема должно подняться. Ну вот, я даже рукой поправил его. В конце я поднимаю. Вот, и стекло все равно стремится вот эта сторона подняться. Вот так вот. Если без помощи стекло вот так вот закрывается. Не очень то хорошо и красиво. И не всегда оно также становится само вверху. Поэтому я придумал небольшое решение. Я сейчас попытаюсь вот эту направляющую немножко подпилить, то есть полностью отрезать и друг на друга наложить, немножко сократить ее длину. Тем самым я немножко выверну вот эту направляющую, и наше стекло будет вот так стоять, без люфтов всяких. Сейчас я приготовлю болгарку, сварочный аппарат, и мы с вами продолжим. Отрезаю, привариваю и тестируем. Поехали! Ну вот, друзья, готовый результат. Как вы видели, отрезал и немножко наложил друг на друга нижнюю планку и заварил. Можно встык сделать, если отрежете два раза, либо толстым кругом сразу. Также я проверял, можно все-таки, если есть помощник, взять помощника, чтобы он вам помог подтянуть две детали друг к другу, потому что у меня поднимается, но все равно вверху немножечко выравнивается стекло. Сейчас я покажу, в чем проблема. То есть нужен помощник, чтобы он помог вам притянуть две эти детали, чтобы прихватить и обварить. Сейчас давайте посмотрим результат. Поднимаем. Вот, все, стекло встает на место без проблем. Вот, только есть маленький нюанс. Вот, я опускаю, да, и вот поднимаю. Вот идет стекло по направляющей, и под верхом немножечко уходит, но все равно встает на место. Ну, то есть результат все равно уже намного лучше, чем было. То есть я раньше одной рукой поднять стекло никак не мог. И даже двух иногда не хватало, потому что нужно подтянуть сюда, поднять, короче, всякие проблемы. Сейчас вот работает, не знали, сколько поработает, но продлили жизнь мы нашему подъемнику, не нужно ничего покупать пока что, можно так эксплуатировать автомобиль. Ну вот и все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем пока, друзья!